что касается второго, не то розового, не то голубого, который там о диктатуре кричал, я, я так вот услышал это, подумал, лучше быть диктатором, чем голубым, конечно. Но Господь с ним. Приезжали тут великие деятели, правильные неправильные ориентации. И меня уже начали упрекать в том, что я, видите ли, осудил голубятню и, и так далее. Ну, не нравятся мне голубые, я и сказал, что не нравятся. Видите министра министры отдельных иностранных дел обиделись на меня. Читаю тоже в этой мусорке. Что на меня обижаться? Мы ну, в демократическом обществе живем, тем более я президент. Я вправе высказывать свою точку зрения и свою позицию. Я ему честно и сказал это в глаза. И, и за это, видите ли, обижаются. Нормальный образ жизни надо вести. Мы его не приемлем. И нам не надо его навязывать. В Германии это возможно, в Польше. Пожалуйста, пусть они этим и занимаются там. А нам сюда это не надо. Хотя этого добра хватает, к сожалению. Александр Серафимович, ну резоните так, чтобы в одном конце резанули, в другом трещало. Что там глядеть на них? Не только товар конфисковать, всю собственность конфискуйте. В Америке жесточайшие законы, самые жестокие по налогам. Не дай Бог там что-то сокрыл, там вперед больше заплатят, потому что пожизненное заключение получше. Пожизненно сядешь, а у нас ничего, у нас воруют на пропалую, Автомобилей куча, они протолкнутся, в основном новые. При нищем народе откуда? Воруют или не платят.